Всем привет, я Марина и с вами Школа Сакрамел. Многие сами себе делают маникюр и покрытие, но совершают ряд ошибок. Именно об этом сегодня пойдет речь в нашем видео, и мы поехали! Вот такие ногти сегодня у нас. Их выполняла сама себе модель. И покрытие, и маникюр. Мы приступаем к преображению. Самый важный первый этап – это обработка рук антисептиком. Обычно я в видео пропускаю этот момент, но сегодня хочу обратить ваше внимание, каким образом необходимо правильно подготавливать кожу рук клиента. Мы сразу не берем руки клиента в свои, потому что они еще не дезинфицированы. Сначала мы наносим антисептик. У меня средство от Lanstin 3 в 1. Есть спиртовой и бесспиртовой, потому что я знаю, что у многих есть аллергия на спирт. В таком случае мы можем использовать бесспиртовой антисептик. Тут уже вы выбираете под себя и под кожу клиента. И вот только теперь мы можем брать руки клиента. То есть до этого мы их не трогаем. И теперь приступаем к снятию. Поскольку тут камуфлирующая база, она снимается непросто. И вообще зачастую такие цветные базы снимаются стружкой. Будьте очень внимательны, аккуратны, потому что кусочек может отлететь вам в глаза. Конечно, лучше использовать защитную маску или экран для того, чтобы такого не было. Я намеренно взяла насадку с фиолетовой насечкой, потому что она грубая и будет хорошо снимать. Но тут важно, чтобы насадка не закапывалась в покрытие, во избежание нагревания поверхности. Передвигаюсь с одной стороны на другую. И что мы видим? После снятия такой цветной базы остается еще объемный слой прозрачный. Дело в том, что моя модель не имеет аппарата и выполняет маникюр сама себе в домашних условиях и снимает покрытие просто при помощи пилочки. Да, так действительно можно, просто важно помимо цвета убирать в том числе и часть базового покрытия, чтобы ногти не были толстыми на торцах. Теперь при помощи бафа матируем поверхность, чтобы ее сгладить, убрать небольшие отслойки, которые есть, заодно удалить часть птеригия. Опять же, поскольку у моей модели нет в пользовании аппаратом, она выполняет в себе такой сухой обрезной маникюр. Что это значит? То, что вижу, то и срезаю. Поэтому мы можем заметить, что кутикула хоть и небольшая, но достаточно активны птериги. Поэтому я учащаю при помощи пушера с колечком. К сожалению, не могу подсказать, что это за производитель, потому что, насколько мне известно, такие пушеры сняты с производства, но достаточно удобен. Если вдруг вы найдете аналог, пожалуйста, напишите мне об этом в комментариях. Он очень хорошо справляется с птеригием и плюс отодвигает кутикулу. И теперь мы можем приступать к обработке фрезой. За счет того, что часть птеригия убрана, уже меньше приходится ей работать. Наверняка вы обратили внимание, что есть следующая проблема на ногтях моей модели. Это ступеньки по точкам роста из-за неправильного опила. Опять же, когда мы выполняем маникюр сами себе, порой как-то неудобно установить пилочку, опилить правильно, и происходят, к сожалению, такие ступеньки. Просто покрыть гель-лаком тут будет не совсем уместно. Желательно, конечно, восстановить отсутствующие нижние параллели и достроить уголки. Если оставить так, как есть, то ногти получатся зауженные к свободному краю, наподобие формы балерина. Кутикулу удаляю при помощи фрезы шар с красной насечкой. Кутикула небольшая, поэтому красная фреза тут справится. Постоянно натягиваю кожу, чтобы именно срезать сухие участки, а не перетирать, не повреждать ее. Мы закончили с маникюром, теперь следующий важный этап подготовки ногтевой пластины – это обезжиривание. У меня средство от Lanstin 3 в 1. Средство для дегидратации, обезжиривания и снятия липкого слоя. Это очень удобно, когда одно средство выполняет сразу несколько функций. Я знаю, что очень многие мастера используют средства для снятия гель-лака в качестве обезжиривателя, но хочу сразу подметить. Средство для снятия в своем составе содержит смягчающие и увлажняющие кожу компоненты. По этой причине зачастую материал, например, гель-лак, может убегать по периметру ногтя, собираться к центру, поэтому рекомендую использовать специальную профессиональную жидкость. Кстати, средство от Lanstin вы можете приобрести на любом маркетплейсе, ссылки я оставлю в описании. Мастеру обычно удобно использовать помпу для обезжиривания, можно перелить средство туда. Если вы выполняете маникюр в домашних условиях,
то как раз такой объем будет оптимальным. И если у вас большой поток клиентов, то, конечно, намного выгоднее покупать сразу большие объемы жидкостей. Так получается гораздо выгоднее. Важно, мы не просто прикладываем салфетку и протягиваем на себя, а должны тщательно убрать пыль, ведь она может стать причиной отслоя гель-лака в зоне кутикулы. Использую вот такой лайфхак. Наматываю салфетку, смоченную в обезжириватель, на апельсиновую палочку и тщательно все протираю под кутикулой. Либо можно использовать плоскую кисть. Она служит своего рода веником, метелкой, которая подчищает всю пыль под кутикулой. Нравятся мои ролики? Хотите знать больше о маникюре? Предлагаю присоединиться и получить доступ к базе знаний школы Сакрамел. Более 20 видеокурсов по цене одного с получением сертификата. Они доступны по всему миру. Для подробной информации переходи в описание. Следующий этап подготовки – это праймер. Если у клиента все прекрасно носится, можно обойтись и без него. Тут, конечно, нужно еще учитывать само базовое покрытие. Либо наносим его небольшим слоем, избегая контакта с кожей. Теперь дело за базовым покрытием. Обычно, когда материала много во флакончике, собирается большая капля на основании, и сверху, когда я сижу, крашу ногти, ее не видно, а вам сбоку на камере это отлично видно, часто эти капельки падают, пачкают стол, и я постоянно от этого переживаю, поэтому мне нравятся все-таки, наверное, флаконы с нешироким горлышком. Для достраивания уголков будем использовать гель-желе. Это мой любимейший способ. Почему? Потому что гель-желе ложится достаточно тонко, в отличие, например, от акригеля. Им быстро можно сформировать уголок, не прижимая кисточкой, как акригель. Некоторые участки можно сразу просушивать фонариком, чтобы они схватились. Гель-желе также быстро сохнет, и мы быстро с вами убираем вот эти ступеньки по точкам роста, делая четкую форму квадрат. Конечно, таким густым гелем стоит приноровиться работать. Не сразу это дается мастерам с первого раза, но при практике, при тренировке все отлично получается. Почему я использую именно густой гель, а не жидкий? Ну, поскольку жидкий будет растекаться, и можно достаточно много времени потратить на достраивание углов. Снимаем липкий слой и придаем форму четкий квадрат. Только теперь тут важно не снести все то, что мы до этого строили при помощи геля-желе. Сделать форму четкой, с четкими уголками. Она смотрится намного выигрышнее и как будто бы дороже. Приступаем к дизайну. У нас будет растяжка. Поскольку все-таки весна, хочется уже ярких красок. Мы выбрали насыщенный розовый цвет, но не переживайте, таким он ярким не будет. Мы немного его приглушим при помощи молочного геля. Я вам не раз уже показывала, как выполнять такую простую растяжку с покрытием молочным, но на мой взгляд это такой тренд, который не сбавляет своих оборотов и до сих пор на пике популярности. Просто, быстро, смотрится потрясающе. Мне очень нравится. Если и вам, тогда поддержите, поставьте пальчик вверх. Просушили цвет и теперь выстраиваем архитектуру при помощи уже жидкого геля. Будем работать в технике без поверхностного опила. И, конечно, для нее удобные гели, имеющие жидкую консистенцию. В моем случае молочный немного полупрозрачный, за счет чего и получается плавный переход от кутикул до свободного края. Разравниваем архитектуру, помогаем тонкой кисточкой и отправляем в лампу на просушку. В нашем случае получилось очень интересно. Цвет розовый, но после просушки в лампе он становится более фиолетовым. Наверняка вы заметили, что у нас получается переход от розового в фиолетовый и кончик молочный. Перекрываем топом с эффектом. Потрясающий топ, он содержит светоотражающие частички. Ну и, конечно, завершаем нашу процедуру при помощи масла для кутикулы. У меня несколько видов, обычное и масло Монарды. Единственное, хочу оговориться, что мы с маслом никогда не фотографируем, мы его втираем. Дальше можно отправить модель помыть ручки, либо протереть масло влажной салфеткой. Иначе будет эффект жирных пальцев, чего нам точно не надо. Наш результат, по-моему, преображение удалось. Считайте так же, поддержите, поставьте пальчик вверх, смотрите другие ролики с ошибками выполнения покрытия. Но я желаю всем успехов в работе. Счастливо, пока-пока!